Всім привет, друзі! Сьогодні у нас історія про Автагідон. І это історика про маленького осьминога. Вот он. Дивіться, який маленький. На нього нападає! Да. Дивіться, на нього нападали. Ми да. перемогли цього врага. Як провести цей туторіал? Мы прошли. А трамвай 378, який восьмой, нет. Мы можем ему щупальца проделать. Давай. давай. Хай будет. Так. Жди, Так мы можем отца выбрать. Ну я хочу. Номич, хочешь что-то сказать нашему осьминожку. <соспит> Осьминожка, скажи что-нибудь. Что-то мне надо. Вау. А куда ты плывешь? Я, я поплыву, чтобы уничтожить все, что есть на моем пути. Первое твое будет на задание. О, например, статус свободы. Мне позор, то, что мне понадобится первым, будет тем. Ну, ясно. Да, статус все. свободы принято да, больше всего, как я считаю. О, это мне надо. А -а -а. Быстрее, фух, успел. Ладно, сейчас. Опа, давай. Фух. А, мы... А, там еще один черный. Так. Мы получили. Так. Мы ему дали шлем. <связь> <связь> О, это магазин. Угу. <связь> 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 Я, Я хочу вот это ему шлем. дать. Давай. Ну а кто гигант, а? Как тебе твоя новая клешня? прикольно. Теперь ты сможешь ломать гораздо сильнее лодки. Врачи, друзья, если вы хотите, чтобы мы сделали еще видео с нашим осьминожком, то обоязково поставьте лайк, то проявите актив на этом видео. Ну мы тогда будем тоже, что надо выпускать продолжение. Я хочу выпускать продолжение. А что, мы по-твоему не хотим? Мы тоже хотим. Надеется, все зависит от подписчиков. Ага. -а. Я с змею, я так метко попадаю. Ага. Ты не снялся, просто имба. Так. Ага. -а. А -а -а. а -а -а. Больно. Такой шлем забрали, он сломался. Крыса. Что Давай, Оп, еще одна смотришь? большая лодка Давай Опа, на. еще одну надо Еще одна лодочка Еще пальцами пощекочу И... Ой Ну да, ой И Ничего страшного А, ничего страшного о, за шо, это, вип, что ж такая? Это, по-моему, какая-то випшная. Ага. За рекламу можно что <плес> сейчас получить. Давай попробуем. Так, реально, что это змея? Не знаю. Но выглядит прикольно. <плес> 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 Ты видишь, это же клешня лобстера. Ага. И сундучок. Или это клешня? Три тысячи монет за рекламу, конечно. О, а мы получили три тысячи монет. Ага. Ага. Наш АКТОГИДОН. Нам шесть тут звучно, нам это интересно. Что вам надо? Продавать это всё, или что? Гном, я знаешь, что я хочу? Ну? Я хочу вот эту штуку. <связь> Ой, это самых... Да, это самое сильное. Это, по-моему, одна из самых сильных. Типа противополит... вроде Да, это клешня рул. Это либо клешня лобстера, либо... Кра. Интересно, это клешня лобстера или краба? О, это же лава-чикен. Да, это лава Так, начинаем. Погнали. погнали. Так, да, погнали. Вау! <соскоп> <Оу! соскоп> так. Вау! Это какой-то ядовый пулемет. Ага. О, какая-то радиоактивная лодка. Ух, они взрываются. Их тут много. Давай проверим, что курица делает. А, да яйца не стреляет. Давай подаемся. Это выглядело очень прикольно. Давай mm -hmm. еще раз. Вау! Размеяться им баба, просто так сделать. И все. У меня есть такие И Что это за кролас? А це... А как понять, где клешня рака, а где клешня краба? Краб это у Лобстер красный, но А, только лобстер красный в когда он уже сварен. Ничего страшного. Ну да, ничего страшного. Опа, сзади! Сколько ортежек? Строх. Потужно. Ага, потужно. О? Маловажишка. Ой, это это что за чудовище? Серьезно, это какая -то рыба? Давай. Это роба пирания. Давай, кто гидон, ты его победишь. Это, по несложно. изи. О, какая же халява. Халява. Сюда, сюда и сюда нам кажется. Собачка. Ой, скин. Давай, возьмем. Я. А по-моему, прикольно выглядит. Ну, это, конечно, да. Давай накупим щупалец. Э, а куда делся наша змея? А, вот. она, походу, была на время. Придется обычную чайку купить. Блин, а нам бабла не хватает. Так хватает. Она же обычно змея уже 50 стоит. А у нас 22 монеты. А, Ф ладно, погнали. Я так выгляжу. Ну, мы в Америке, оказывается. Я так и думала, что мы в Америке. Оля, я на суши. А тебе вообще на нормально? Да да. Опа. Да, кем капец. Так, давай быстрее ломай эту штуку. Что Это так выглядит? Мне кажется, ли тут все похоже. Да ведь этот а самолет такой же самый корабль был, как этот а самолет. Это эпично. Это наш автобус эпично сделал. Ага. Опа, давай. Самолеты в точности как подводные лодки. <реклама> О, там что-то. Берите сразу <реклама> лететь. А люди так <реклама> ржачно бьют. Давай, Катагидон, ломай. Куда? Ломай прямо. Так. Блин, я хочу купить еще одну. Лишнюю лакстерю для нашего октагедона, да? Октагедон? О, привет, я забыл просто. Так, ну давай тебе купим эти... Ага, Ну можно. Ладно, где-то купите лишнюю краву. Погнали. Погнали, да. думаю, я хочу этого дракона там. тут люди грузовик убежал. Думаю, мы до конца этого видео успеем сломать башню, башню свободы. А Вообще, это, это статуя свободы, а не башня свободы. Вау! Тахидон, быстрее! Это было бывает. Да, я зачувствую тебя Дивите, как люди смешно бежать. Ага. Тебе нормально? Да, мы уже за Блин, а намылились. Блин, Акатаргидон, я за тебя немножко переживаю. Да не надо за меня переживать. Ну да, не надо за тебя переживать. О да, мы, мы... Мама, мы перемогли. Ага. Предлагаю тебе кое-что дракошку. кошки. Он типа кусает, но ну, очень-очень-очень сильно. Почти в два раза сильнее, чем крышня лобстера. Ну давайте. он все равно же опять пропадет. Ну да, давай, ну. Возьмем на одну карточку. Так. давите, что ты за королева пчел Жалко, что нам на ней не хватает. Ага. Хм. Давайте, три тысячи монет за рекламу. Давайте, разве пчелы просто возьмем? Так. так. ну погнали уже. Вау, какая она классная. Ну и давайте змейку поставим, чтобы была просто. Все, погнали в бой. Так, и Начинаем. Фу. Погнали. А то-то. Ничего страшного. Ой. Погнали. Ну так слышно бегут. Так, друзья, давайте попробуем выиграть этого босса. Так? так. Я без проблем то все сломаю. Мне кажется, что эти американцы? Вважають, що вони королі планети, так що їх треба проучити. Ой, мені було боляче. Та якось все одно нам. Давай, пчела, що ти робиш? А, вона одразу дві пчели. Ах, ви! Та ладно, Я ладно. Я зараз зі мною розробляю з вами кліщем. Та ладно, нам все одно. Ти пошли. Це пуз якийсь. Ой, аккуратно быть. Назад! Давай, ты сможешь! Да, ты сможешь! <свист> Я смогу его победить! О, о, о. Назад, назад, назад! О. До речи, дракон огнем дышит. А, он, а он кидает не топа, он кидает не топа. На... Вы <свист> Поїхали! Да, поїхали. Let's go! Все, погнали! Так, а от і статуя свободи! Це якась статуя повара. Ну, ну мені все одно! На це була, якщо чесне, дуже легко. Вау, до речі, рвануло прикольно. Ой, no, Конфлім, ладно. Ми ну, отримали такі нагороди. Ми змогли. Фух. Друзі ми змогли в теж Статую Свободи. Mm -hmm. Хоча воно було якась дракона. До речі, що робить цей пінгвін? Давайте зараз зайдемо в катечку. Wow. Ну продовжимо ми наступні частини. И еще в следующей части проверим, что делает пингвин. И заберем, что у нас тут вообще есть. Ну, ну друзья, ну, ну, всем пока-пока. Да, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, то видео подходит к концу. Ага. Дякуем вам за перегляд, за лайки, за подписки. О, что мы получили? И самое главное, не обижайте свиногов, а вдруг выглядят так, как еду, он и сожрет вас. <связь> и, дурачи, давайте откроем этот боксик. А, не, для него... Нет, тысяча рекламы, и давай. Вот. Ну mm -hmm. а друзья, видео подошло к концу. Мы уже врузали. Так что, mm -hmm. до побачення! Да, ставьте лайки. Ну, да. Короче, не буду затягивать пока. Короче, mm -hmm. это стоит целых 5 долларов. А сейчас семья У меня доллар. Пока!